Всем привет, меня зовут Сергей Хроменков, канал «Окна моря» про недвижимость в городе Сочи. Сегодня у нас на обзоре квартира с современным ремонтом и главное преимущество – стоимость. Среди конкурирующих планировок в этом комплексе она входит в топ-5 предложений по сочетанию качества ремонта, вида и цены. Если вы подбираете для себя комфортную квартиру в Сочи, этот вариант точно стоит вашего внимания. Поехали! Жилой комплекс «Альпийский квартал» – это один из самых узнаваемых и развитых жилых проектов в Сочи. Локация уже давно сформировалась как полноценный городской кластер. Здесь есть все, что нужно для комфортной жизни. В пешей доступности находятся школы, детские сады, несколько больших сетевых магазинов, аптеки, кофейни, салоны, спортивные клубы и остановки общественного транспорта. Все, что я перечислил, практически 90% это находится на территории комплекса. То есть это не просто комплекс, это среда, в которой можно жить без постоянных поездок по городу. Транспортная доступность тоже на уровне. До моря порядка 10-12 минут, до центра комфортный выезд, до Адлера без пробок в утренние часы. Сам комплекс большой, узнаваемый, с продуманными дворами, детскими и спортивными площадками, хорошим расстоянием между корпусами и благоустроенной территорией. Именно поэтому квартиры здесь остаются ликвидными. Район развивается, спрос стабильный, инфраструктура полностью соответствует ожиданиям тех, кто хочет жить в Сочи круглый год. Перейдем к самой квартире. Это 48,5 квадратных метров на 18 этаже. Высота потолков стандартная, комфортная для современного жилья. По документам здесь полная прозрачность, один собственник, никто не прописан, обременений нет. Теперь о самом важном, о ремонте и наполнении. Здесь сделано все, чтобы вы могли зайти и жить с первого дня. Квартира оборудована теплыми полами, кондиционерами, установлен водонагреватель на 50 литров, есть гигиенический душ и принудительная вентиляция в санузле. Сантехника — это Испания и Италия, смесители — Германия, а на кухне дополнительно установлен фильтр для воды и японский смеситель. Кухонная зона полностью укомплектована техникой. Индукционная варочная панель, холодильник с морозильной камерой, посудомоечная машина, духовой шкаф, микроволновка и вытяжка. В ванной стиральная машина. Межкомнатные двери Софья высотой 2,4 метра подчеркивают интерьер, а корпусная мебель Mr. Doors с гарантией 10 лет обеспечивает удобство и долговечность. Диван раскладывается, стол раздвигается, кровать имеет встроенные места хранения. Интернет-кабель уже подведен, и важный момент, здесь есть все до мелочей. Полный комплект постельного белья, полотенца, фужеры, рюмки, посуда. То есть эта квартира полностью готова к проживанию, сдаче или использованию как городской резиденции в любое время года. Пройдемся по квартире. При входе у нас в коридоре гардеробный шкаф, небольшой шкафчик такой для мелочей и зеркало. Далее у нас ванная комната. Я считаю, она достаточно просторная для этой площади. В ней расположена стиральная машинка, водонагреватель, сама ванная комната и туалет. Далее у нас идет кухня-гостиная. Она у нас в некоторых планировках, здесь вы уже это видели в наших видео, она разделена у нас четко на зону кухни, вот этим вот баром, барной стойкой. И дальше у нас идет такая гостевая зона, гостиная зона. То есть здесь у нас диван, телевизор, обеденный стол. Дальше у нас здесь идет кухня, полноценная кухня, укомплектована полностью. Напомню еще раз, духовой шкаф, посудомоечная машина, холодильник. В квартире никто не жил, то есть здесь никто не останавливался там, да, даже там на какое-то время. Она полностью новая и готова к продаже. И дальше выход на балкон с небольшой такой зоной. Там столик, стульчик, тоже посидеть, попить кофе, подышать свежим воздухом. Либо, если любите там, кальян покурить, можно на балконе это сделать. Дальше у нас спальня. При входе у нас за камерой, вы на видео увидите большой шкаф-купе, огромный, на всю стену, где можно будет все вещи свои поместить и не будет никаких дополнительных здесь нагромождений. Дальше сама спальня, спальное место, прикроватные тумбочки, красивая картина с... как называется, с абстракцией. Ну и, соответственно, также телевизор, туалетный столик для всяких, можно его как рабочее место использовать, либо там для накраситься, привести себя в порядок. Эта квартира, я считаю, подходит
И для семейной пары, и для одного человека подойдет. И даже здесь можно, я думаю, проживать с ребенком. Да, здесь спальное место дополнительное можно поставить. То есть в целом вот такая квартира интересная. Каждая комната с кондиционером, понятное дело, про это не говорим. Ну и про теплые полы тоже говорил, что на кухне там и в санузле теплые полы. Напоминаю, что по Альпийскому кварталу у нас в работе находится 149 предложений на любой вкус, этаж, бюджет и вид. Если вам нужна точная подборка под ваши задачи, мы можем организовать как видеопоказ, так и живой показ в удобное время. Также приглашаю вас в наш телеграм-канал «Окна моря». Там публикуются также новые обзоры, ссылки на них, разборы локаций, примеры ремонтов, какие-то эксклюзивные закрытые варианты, которые не выходят на общие площадки. Это самое удобное место, чтобы следить за рынком Сочи и выбирать лучшее из актуального. И еще буду благодарен вам, конечно, за лайк. И напишите в комментариях, какой бы обзор какого комплекса вы хотели бы увидеть у нас на канале, чтобы мы понимали ваш запрос и под него сделали вам дополнительный обзор. Если подводить итог, то эта квартира пример того редкого случая, когда цена, качество ремонта и расположение действительно сопоставимы. В Сочи подобные предложения долго на рынке не стоят. Покупатели все чаще выбирают готовые решения, где не нужно тратить время и деньги на ремонт. Почему Альпийский квартал остается одним из самых востребованных комплексов? Потому что именно такие проекты формируют основное ядро спроса на длинном горизонте. Здесь полностью сложившаяся инфраструктура, высокая плотность сервисов, понятная логистика и стабильная ликвидность. В районах, где инфраструктура развита комплексно, такие квартиры показывают наиболее устойчивые цены в любые периоды рынка. Есть и другой важный фактор. В Сочи уже несколько лет подряд растет спрос на квартиры с готовым ремонтом, так как удаленные покупатели из Москвы, Санкт-Петербурга и севера часто приезжают за форматом «заехал и живешь». И предложения, где ремонт выполнен качественно, а наполнение продумано, составляют реальную конкуренцию новостройкам. Поэтому именно такие квартиры в сформированном районе с полноценной инфраструктурой, современным ремонтом и разумной ценой выбирают семьи, инвесторы под долгосрочную аренду и те, кто переезжает в Сочи на постоянной основе. В итоге это практичный, удобный и проверенный временем вариант, который не теряет своей ценности вне зависимости от сезонности и колебаний рынка. Спасибо, что досмотрели этот обзор до конца. Если у вас есть вопросы по квартире или по Альпийскому кварталу, пишите, звоните. Контакты есть и на видео, и под видео. Всегда рады помочь вам с подбором недвижимости, с консультацией. И, как обычно, у нас в конце ролика есть облет по этой квартире. Ну и до встречи на показах и на сделках. С вами был Сергей Хроменков. Пока.